По нашему холодильнику не скажешь, что мы приобрели его за 80 тысяч, потому что он похож, как будто мы приобрели его на Авито. А все потому, что муж решил сэкономить и вместо того, чтобы вызвать рабочих при переезде, перенес этот холодильник сам. Уронил 2 раза. Поэтому у меня возникла новая идея, почему бы его не заклеить вот такой наклейкой. Я ее брала в пределах 600 рублей, и, блин, посмотрите, как круто получилось. Царапины и вмятины больше не видны. Мне кажется, даже он как-то поинтереснее стал смотреться в нашем интерьере. Вот такой лайфхак, девочки, если ваш муж рукожоп. Ну или у вас уже древний холодильник, и вы захотели купить новый. Просто заклейте его.